В этом видео будет обзор новой приватки по Чикенгану. Она называется Verity, или вроде как-то так, я точно не запомню название. И на каждой карте теперь есть вот такие деревья, их вроде можно как-то рубить, и у тебя там дрова будут пополняться, я не знаю как. А что это за коробка? Ты кто? Привет, я Верити, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно, я знаю все. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Сколько нужно коктейлей Молотова, чтобы убить игрока? Париж. Причем тут Париж? Ладно, я пойду. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. На какой карте я сейчас нахожусь? Слышь, на какой карте я сейчас нахожусь? В равнинном биоме. В этой приватке эта карта и правда называется равнинный биом. Ладно, садись. В описании приватки было написано, что добавлена новая функция рубительства деревьев. Когда ты ломаешь деревья, которые на карте спавнятся, то у тебя должны появляться какие-то доски, и только из них ты сможешь ставить постройки. Точнее, строить их. Так, вот дерево я срубил, и... О, вот у меня полоска повысилась. У меня вот, видите, счетчик дерева. Хорошо, думаю, у меня достаточно дерева на какой-нибудь маленький домик. Верите, как мне обустроить дом? Это невыгодно. Ладно, я сам как-нибудь обустрою. Верите, я слышал, что в этой приватке на каждой карте есть какая-то пещера. Где находится она? На уровень 58, 73 блока на северо-восток. Так, если ты мне сейчас соврал, то я удалю эту приватку и больше никогда не скачаю. Так, давай, пошли, проверим. А ты не соврал. Лава. И пещера здесь как будто из Майнкрафта. Что-то пустая какая-то пещера. О, это какая-то пушечка. Ладно, пошли дальше. Все, видите, я победил их. Отлично. Теперь ты можешь добыть руду. Хорошо, а чем мне ее добыть? Вот. Теперь здесь есть наковальня, и ты можешь сделать кирку из дерева, которое лежит здесь.
Да. Этого хватит на отличную кирку. Ну вот у меня что-то получилось, только это не совсем похоже на кирку. Верите, это не похоже на кирку. Это лучше, чем обычная кирку. Хорошо, я попробую ей что-то добыть.
Что-то произойдет через 3 дня. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Я спрашиваю, что случится. Я спрашиваю, что? Или ты пугаешь? Мне нужно построить убежище. Вот эта гора сойдет за убежище. Наконец отдохнуть могу. Об свою же мину. Я построил вот такую вот базу большую на случай, если верите, найдет мою вышку. Вот этими мешками я могу кинуть верите, чтобы и попробовать его остановить. Это тайное укрытие, чтобы я мог тут закрыться, как в бункере. Это лифт, чтобы если верите увидел, что я сюда зашел, то я резко в бункер попал, и он не понял, где я.
Сейчас должен прийти верить.